Сколько должен стоить ремонт в квартире? Сейчас я живу по принципу «живи здесь и сейчас». И если раньше я считала, что кухня должна быть самая дорогая, ламинат самый великолепный, обои из лучших сортов пшеницы, то сейчас я считаю по-другому. Средний цикл жизни семьи в одной квартире по статистике 7 лет. И вкладывать миллионы в недвижимость, из которой, скорее всего, через несколько лет вы переедете, я считаю неразумным. Более того, многие собственники хотят вернуть те самые вложенные деньги, но, к сожалению, не всегда это получается. Я думаю, это то, что может позволить себе практически каждый, выбирая стратегию жизни здесь и сейчас.